стала нормальной традицией, когда в Киевский районный суд города Одессы приезжают иностранные гости. А Дэвид вот это большой гость. Мы его ждали уже очень давно. И мы знаем, что у него график очень плотный. Я приглашал и год назад, и два года назад приглашал. Дэвид обещал. И наконец-то получилась возможность. И приехал к нам пообщаться с судьями непосредственно. Глаза в глаза. Позадавать вопросы. Посмотреть действительно, что себе представляет Киевский районный суд. И я вам хочу сказать, состоялся очень очень интересный диалог. Дэвид рассказал о программах, тем, чем занимается его команда у нас в стране. Спросил о наших проблемах. Мы немножко раскрыли свои проблемы, которые есть и стоят сегодня перед судебной властью, непосредственно перед Киевским районным судом. Мы немножко приоткрыли и те достижения, которые может гордиться в суд за последние наши пять лет работы. Мы договорились с Дэвидом, с его командой о следующем, что мы будем обмениваться опытом, а именно известные юристы, судьи, американские. Мы приглашаем уже в Киевский район суд, они к нам будут приезжать. Я думаю, что много интересного мы сможем рассказать о своей деятельности, о наших каких-то достижениях. И хочу подчеркнуть, что у судей, у судей непосредственно американских, у нас есть чему поучиться. Очень много интересного. Не только в уголовном, в уголовном кодексе, есть очень интересная практика, интересная работа пресс-центра, пресс-центров в судах Соединенных Штатов. Мы готовы учиться, нам это интересно. settle disputes quickly і fairly. І от сьогодні в цьому суді якраз побачив, що це той суд, який реагує на потреби відвідувачів, на потреби сторін. By the public, the community that they serve again. і що важливо, що саме керівництво цього суду піклується про те, щоб правосуддя було доступне для громадян. Май феймес квот, май фейверкот інтерс о аксестаджастис із байлордюартфом Грейт Британфрі улюблена цитата лорда х'юарта з Великої Британії, яка стосується саме доступу до правосуддя and undoubtedly be seen Анадали пісінтевідан. А він сказав, що uh, правосуддя повинно не тільки бути здійснене, але повинно uh, очевидно виглядати як здійснене. And under the the leadership of the chief judge here, you see justice being seen to be done. І о саме за керівною ролі uh, голови суду, ми бачимо, що тут все робиться для того, щоб було видно очевидно, що правосуддя здійснюється.